камин. Камин. В целом, если вот здесь на вот это можно будет встать, то, конечно, изнутри мы сможем его помыть. Конструкцию мы придумали. Вот так вдвоем держим стремянку. Получилось нам помыть. Вверху вот эти разводы, это клей. К сожалению, со стремянки и сгоном шваброй не убирается. Его только вручную, вот ровно как прошли мы вручную сверху донизу стекло почистили. Снаружи такое же нужно сделать изнутри.